Смазываем только направляющие, боковые стенки стема вместе с силиконовыми вставками и верхнюю крышку по желанию. Пружина около 14 мм. До срабатывания около 2 мм, ход стема 3,3 мм. Сила нажатия 60 грамм. Стем слегка шатается, не критично. Итак, свечи пятипиновые с завода не смазаны, подсветка стандартная. Тайпинг будет с гаскет-маунтом на Monsgeek M1, кейкапы ПБТ достаточно толстые.